Дело я цвет бывает. Все... Гоголя, ну, это само собой разумеется, да, это работа над ролью. Ты сначала читаешь Гоголя, э, читаешь письма, да, читаешь пьесы, еще дополнительно чего, а потом уже общаешься с режиссером. И, конечно, ты воплощаешь все-таки не Гоголя, а концепцию режиссера, это однозначно. Но базис должен быть, ну это... Тут никаких даже не может быть. Я да, честно, Су... я ничего не читал. Я просто доверял честно. Вот ну, я всегда, вам это заважает, это, кожен же по ризму мы Это, э, ну, а индивидуально. это индивидуально, да. Кто-то читал, кто-то чего-то там, какой-то материал для себя искал. Вот. Я ничего не искал, я доверял режиссеру, он мне все доходчиво объяснял. Я очень много раз не исполнял то, что он просил. В конце концов, он говорит: ну, где-то что-то у тебя как-то получается уже. Иди, чтобы глаза мои эти не видели. Все. Вот. Но, но это все шутка. Он человек очень большого юмора, как говорится. Вот. Но я лично нет. Я не знаю, как ребята. Чего-то искали. Но мне кажется, что это... Мы просто доверяли режиссеру. И он вот просматривал. И потом через несколько репетиций, хоть он и говорит, что промолчал, я похвалил. Он говорил, вот здесь вот немножко... Уберите, а вот а, о, вот смотри, это совсем. Он давал нам возможность импровизировать, то есть он подводил, чтобы мы сами нашли вот тот образ, не диктаторским, своим, как говорится, а чтобы мы сами нашли вот тот именно образ вот одного жениха, другого жениха, третьего жениха. Я просто хочу добавить, что еще ко всем образом, лично мне очень много дала музыка. Когда мы сразу слышали, музыка это уже была готовая к спектаклю. И когда включили, вот мы вышли только на сцену, сразу включили музыку, она дала вот толчок характера и манеры исполнения, какая вот должна быть. Потому что те же городские романсы, которые мы привыкли там слушать более там жал, жалестливом исполнении, они тут была доля иронии, доля какого-то такого исполнения, особенно в конце, когда дети начинают опять <связать> взрослый роман с детскими голосами. <связать> не знаю, для меня очень много музыка дала вот этот толчок. Именно э, характера спектакля. Это тоже немаловажно. Тут <связать> еще, еще у него, э, как вот, не совсем так по пьесе, но Магар предложил вот отношение Качкарева со Свахой. Сделать другими, чтобы все понимали, что они договорились, все понимали, что у них какие-то отношения были и есть там какие-то, где-то, чего то Это будет интереснее. Ну, Но оттолкнулся-то он от нас. Да, да. От вашего материала. Да, и дело в том, что я спрашивал после этого у зрителей, ну как мне говорили, да, мы это увидели, свидетель. Какие люди были. Ну, да, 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 они сказали, да. да, вот это мы увидели. Это мы четко увидели. Вот. То есть, значит, передали то, что он просил. Это вот, допустим, в отношениях со свахой. Вот. Вроде бы как бы получилось. Ну, ну, а я в женитьбе уже второй раз участвую. Я только после окончания своей театральной учебы по распределению попал в Кривой Рог и в Криворожском театре сыграл Степана в этом спектакле в женитьбе. Ну, теперь «Женитьбе». на повышение пошел. Теперь же В студенчестве я тоже очкарел под колесин был.